Попри те, що новий порядок реєстрації смерті діє вже не один місяць, ще й досі виникає чимало запитань, серед яких і чи завжди подібна процедура передбачає обов'язкову присутність слідчого та коли є необхідною, процедура розтину тіла у органах судово-медичної експертизи. Сотрудники милиции вызываются в любом случае, и врачи, то ли скорой помощи, то ли территориально медицинского учреждения. Если есть признаки насильственной смерти, то тогда уже следователь принимает меры для того, чтобы на месте происшествия в осмотре места происшествия участвовал также судебно-медицинский эксперт. В случае установления смерти жителя Криворога в данном случае, если имеются признаки насильственной смерти или подозрения на такие, то обязательно труп умершего направляется на, на вскрытие для установления причины смерти. Кроме того, направляется на вскрытие э, лица, личность которых не установлена. Направляются на вскрытие лица, которые умерли не по своему месту жительства и направляются лица возрастом до 60 лет, которые не состояли на учетах в лечебных учреждениях, не имели каких-то хронических заболеваний, то есть не, имели, ну, не наблюдались на постоянном диспансерном учете. Правохоронці наголошують викликати працівників міліції обов'язково, адже саме слідчий складає протокол про реєстрацію факту смерті. Варто пам'ятати, що до приїзду слідчо-оперативної групи заборонено пересувати тіло померлого, а медикам видавати родичам, опікунам, піклувальникам, довіреним особам висновок про смерть людини. Слідчий складає протокол осмотру, Протокол осмотра с участием родственников, ну которые участвуют в осмотре, в присутствии понятых и э, ставят подписи в этом протоколе осмотра. Потом э, труп э, выносится постановление о на назначении судебно-медицинской экспертизы и э, умерший направляется на вскрытие для установления причины смерти. Потом уже получается в прокуратуре, территориальной прокуратуре, э, получается разрешение на захоронение и э, данного человека забирают. Если труп не направляется на вскрытие, установлено, что нет необходимости для, для его направления в бюро судебно-медицинских экспертиз, то свидетельство о смерти выдается врачом сразу на месте, то есть врач, у которого он наблюдался, выдает это свидетельство, если состоял на диспансерном учете, и сразу сотрудника милиции, то ли ну, в большей части это участкового инспектора милиции, составляют высновок о ненасильнической смерти, и данный высновок является основанием для того, чтобы мы, мы во-первых, не порушим криминальное проваждение, не вносим в ЕРДР данное происшествие, ну, во-вторых, У цей висновок являється основанням для того, щоб человека не направляють на вскриття, і перевірка скажем так, слід недійство по даному поводу, не проводяться. Правоохоронці зазначають, що виклик слідчої групи у таких випадках безкоштовний. Попри чималу кількість реєстрації смертей по місту, а щодня трапляється в середньому понад 40 таких викликів за такими повідомленнями намагатимуться виїздити щонайшвидше.